может закрыться, и прямо сейчас мы можем как раз показать, она в данный момент закрыта, и само собой она будет закрыта и во время поединка, поэтому здесь практически комнатная температура, и безусловно это приятные условия для того, чтобы матч проводить, чем очень впечатлила сборная Кипра. Поле сборной Хорватии в городе Сплит, и, конечно же, главный тренер нашей сборной Валерий Карпин говорит о том, что его тревожит тот факт, что, конечно же, может чисто теоретически произойти недооценка соперника, имея в виду, конечно, Кипр, и с нашими футболистами он это неоднократно обсуждал. Я думаю, что все ребята понимают, поговорили про беседы, теории и тактику. Все провели для того, чтобы не было какого-то нет настроя при этом на завтрашнюю игру. Понятно, что в головах у всех, не только футболистов, но и у всей общественности, игра с Хорватией, это, естественно, чуть-чуть напрягает. Но надеюсь, до ребят дошло, что завтрашняя игра мы самая важная. Нормально, после травмы получается, но не полный. Последний уже отправился в минут, после успешного гола, и чувствую себя нормально. Просто сыграть готов. Да, спасибо, Данила Махалин был на прямой связи из Петербурга. Российские вооруженные силы непрерывно наблюдают за обстановкой в Черноморском регионе. Об этом заявили в Минобороны. Да, пожарное ведомство за прошедшие сутки самолеты-разведчики стран НАТО увеличили число полетов вблизи наших границ. Для чего это провокация или рекогносцировка? Репортаж Елизаветы Ханцовой. Новые эпизоды внеплановых учений в непосредственной близости к российским границам, поведение, которое иначе как сверхагрессивным и не назовешь, американские военные продемонстрировали не только в водах Черного моря, но еще и в небе над ним. Вылетевший с авиабазы Рамштайн, американский самолет И-87 в течение 5 часов 13 минут баражировал в воздушном пространстве на эшелонах от 7 до 10 тысяч метров над северо-западной, центральной и северо-восточной части Черного моря. Минимальное приближение государственной границы Российской Федерации составило 35 километров. И-8C – это 707-й пассажирский полк, который после переоборудования стал самолетом движения направления и целеуказания. Его задача – распознавать наземные цели вне зависимости от времени суток и погодных условий. На крейсерской скорости 900 километров он способен обнаружить и классифицировать до 600 объектов, которые находятся на расстоянии 200 километров. Без дозаправки он может летать 11 часов. Эта информация передается не только из Пентагона, это информация передается в НАТО, эта информация передается Украине. Украину настраивает на то, что Корабли ВКС Франции, приближавшиеся к государственной границе России на 30 километров. Еще один американский разведчик Ю-2 отправился в сторону наших границ с территории Великобритании и полетел на расстояние около 60 километров. Радиолокационные средства отечественной разведки обнаружили его и сопроводили на территории Украины. И, конечно, ракетный крейсер «Москва» и фрегат «Адмирал Эсланд» отслеживают передвижение по Черному морю американских судов. господам империалистам, что мы теперь тренируемся не просто на каких-то мишенях, там, деревянных, да, на конкретных американских кораблях, на конкретных американских самолетах. Мы тоже снимаем с них портрет их корабля. Вся эта неплановая активность Америки резко дестабилизирует обстановку, усугубляет ситуацию и то, что в эти учения привлекли две страны, которые очень сильно хотят НАТО, но в клуб не входят. Это Украина и Грузия. Минобороны России подчеркивают, активность американских военных только подтверждает, что истинная цель внепланового многонационального учения находится там, где может случиться военный конфликт между действующими силами в юго-восточных областях. В эти минуты положение как границ, скажем так, или соприкосновения. Бункер это спец с ракетным оружием. Но он выяснил, что Язык задумали в освещении изменения, которые сохраняют от фотографии и пунктуации. В прошлый раз такой был в 1956 году. С тех пор много чего изменилось. Юг России настиг снег. Надолго ли он там задержится? Говорят, что зима будет теплее обычно,
цвет ткани, шторы, карнизы, текстиль для красоты и уюта ваша кухня. Плюс для рукодельниц, даже гарнитура. Текстиль плюс, Пролетарская 46. Прибор против ванной комнаты. Сантехнические работы любой сложности. Натяжные потолки. Телефон 55 23 23. Компания «Металлист» осуществляет демонтаж металлических конструкций. Вырезаем трубы и водопроводы в таких кооперативах. Машина, грузчики, резко, все бесплатно. Новый год вкуснее с магазином «Матрешка». Огромный выбор новогодних подарков и сладостей, чая и кофе. Гоголя 44, 222, 334. Такой 1000 рублей. С 2015 года ваши проблемы есть законное решение. Узнайте, подходит ли вам бесплатное банкротство. Звоните сейчас 64 2022. Беларусь усиливает дежурные силы ПВО на западном направлении границы. Об этом сообщили в Минобороны Республики. В стихийном лагере на границе с Польшей по-прежнему остается больше 2000 нелегальных мигрантов. И по сообщению с места прибывают еще сотни. Страны ЕС обвиняют в ситуации Минск и призывают к ужесточению санкций. Высказался Киев. В СНБО заявили, что готовы действовать жестко в случае, если беженцы двинутся к украинской границе. Жестко по-польски, по-европейски. Наибольшей выгоды Варшавы и Минска, ну и получается для всего Европейского Союза. Кризис 2015-го никто не забыл. О белорусском маршруте для беженцев, стремящихся в ЕС, заговорили не так давно. До прошлой весны его использовали вообще редко. Зато теперь Минск становится одной из главных в Европе точек транзита для мигрантов. Те, кто бежит из Ирака, Сирии, африканских стран, конечно, они рискуют, но билеты зачастую тратят последние деньги и оказываются в полной зависимости от так называемых транзитных лагерей, о которых, кстати, рассказывали и белорусские власти. Летом потом шел в основном Литву, теперь вот больше. Сколько точно сейчас в Беларуси таких людей в погранслужбе не сообщают, прятаться нетрудно. В польском же МВД каким-то образом насчитали в Беларуси от 15 до 20 тысяч мигрантов. О том, что происходит непосредственно на границе сейчас, это расскажет наш специальный корреспондент Борис Максимов. Крика помощи, который едва нуждается в переводе. Без воды, лекарств и еды. Несколько тысяч беженцев пытаются достучаться до Европы, но двери Польши закрыты наглухо. То, что Сейчас вот не пускают, даже что Базлаев и Германию, чтобы они не ушли. Сейчас они их сюда пригонят. Да, ну, а куда больше? Где займут? Вот что, сука, творят. помощь, детское питание из Ирака и Сирии. По их словам, люди бегут от безработицы. Путь из От Беларуси безработицы. большинство впредь ждет, что их впустят прямо.
Ну,